Ремонт мой прошел очень удачно. Ребята в первый же день приехали, посмотрели. На следующий день приехал уже мастер, начал все снимать, демонтировать, рассказал свой план действий, рассказал, как он будет работать, ну, какие материалы нужны для него, для его работы. Мне понравился сам подход компании, то есть я быстро получил расчет стоимости, я быстро получил человека, который мне все будет делать, я получил понимающего человека, что я говорю, то в принципе он делает, свои какие-то идеи предлагает, я его слушаю, ну, работали в тандеме. Грядет еще один ремонт в другой квартире, поэтому контакты все записаны, все есть. Развитие своего дела, набора больше персонала, таких ребят, как Иван, мой ремонтник, мой мастер. Вот. Парень очень со смыслом, с делом, с расстановкой подошел к работе. Вот. Ну и удачи в наше нелегкое время.